Radha
महाराज की जय, श्री रूपानुग गुरुवर्ग की जय, गोवर्धन की जय, भक्ति देवी गंगे मई देवी की जय, भागवतम चैतन्य चैतन्य की जय, विश्व वैष्णव राज सभा की जय, श्री हरिनाम संकीर्तन की जय, फास्की फेस्टिवल की जय, फास्की भक्ति वृंद की जय, भक्ति वृंद की जय, Hare. Саня сказано, что в его месте, где происходит поклонение Верховной Личности Бога, все приходит в гармонию. Гармония — это то, что мы ищем всегда. Потому что Шрила Махарадж однажды ответил, что такое гармония. Ну, гармония — это музыкальный термин. И в музыкальном термине есть такое понимание, когда множество инструментов по-разному совершенно, но они играют под руководством дирижера в какой-то единой направленности, ради какой-то единой цели. Поэтому Кришна в Бхагавад-гите говорит Арджуне, говорит, когда ты стоишь на берегу моря, тебе не нужен горшок воды. Ты пришел на берег моря, море безграничное, в то время как твой горшок воды, твои собственные интересы, они полностью ограничены. В море есть вся та вода, которая вмещается в твою руку и гораздо больше. Мало того, что ты попытаешься захватить воду и пролить эту воду, ты не сможешь удержать ничего в этом мире. Поэтому веды говорят о том, что нужно прийти к единому интересу. Они говорят о едином интересе, божественном интересе. И Шаваси Медам Сарвам. Все в этом мире принадлежит высшему интересу. Вся гармония приходит тогда, когда все живые существа начинают служить Господу. Но в Писании говорят, как это понять? Как могут все живые существа служить Господу? С какой-то точки зрения мы увидим, что растения живые, мухи живые, микробы живые, насекомые живые, птицы, рыбы. И в Писании говорят, тот, кто обладает трансцендентным видением, он видит, что все задействованы в служении Господу. Но вайшнавы говорят, есть два типа слуг. Осознанные и неосознанные. Да? Какой-то человек работает на бензоколонке, печет хлеб, он тоже служит Богу. Но когда мы говорим о том, что такое осознанное служение Богу, веды говорят о том, что самое высшее осознанное служение Богу – это служение, построенное на любви. Да, существуют разные виды служения. Мне, ты тебе. Да? Я твой слуга, я пришел за зарплатой. Да, но Прохлад Махарадж говорит Господу Нарисимхадеву, я не хочу служить тебе как бизнесмен. Я не хочу за здравие, за упокой посылать тебе записки, просить у тебя что-то. Я знаю, что ты абсолютно бескорыстно поддерживаешь каждое живое существо. Ты даешь каждому воздух, воду. Да. Самое главное, что ты даешь любовь и вдохновение. Поэтому служить мне, тебе, рассчитывая что-то получить от себя, это все равно, что ребенку пытаться что-то украсть в доме собственных родителей. Это глупо. Поэтому Прохлад Махарадж, он устанавливает идею чистой преданности Богу. И от идеи чистой преданности, чистого бескорыстного служения Богу начинается подлинная духовная жизнь. Но что такое чистое бескорыстное служение Богу? В Писании говорят о том, что множество мудрецов, они знают, что существуют различные религии в этом мире. Но те, кто действительно осознают смысл религии, они приходят к заключению, что все эти религии предназначены для того, чтобы служить Господу. Да, что в каждой религии, в глубине, в христианстве, в исламе, в буддизме мы увидим определенную идею, которая зашифрована от всех остальных. И эта идея говорит о чистом преданном служении Господу. Поэтому мудрецы говорят, если вы отбросите все внешние формы, и вы придете к одной сути, эта одна суть будет проявлена как чистая бхакти. Поэтому Махапрабху сказал, Нагам випро начална рапатир напивайшу нашу дро. Я не могу причислять себя к чему-то, да, к белым или красным, христианам или кришнаитам. Потому что это все лейблы, это обозначение. И там существуют свои невежды, и там существуют свои, так сказать, фанатики. Но потому что существует, например, фанатизм в футболе, мы не можем запретить футбол, да? Естественно, что какие-то люди ходят на матч, они свистят, потом бьют друг другу морду после футбольного матча. Мы не можем сказать, что, поскольку фанатики полностью в футболе, давайте запретим игру. Да? Разумный человек, он поймет, он отделит мух от котлет, он поймет, что те, кто на самом деле
говорят, что они фанатики футбольные, да, никакими фанатиками футбольными не имеют. Потому что те, кто футбольные фанатики, они изучают правила игры, они пытаются понять, почему, как двигается мяч, что такое футбольная команда и так далее, да. Те, кто пришли просто попить пиво, набить друг другу морду, они никакие не фанатики, они просто маргиналы. Вот. И они были бы, неважно, то есть они бы занимались этим всегда и так далее. Поэтому Писания также говорят, никогда не смотрите на внешнюю часть религии. Ищите суть. Шримад Бхагаватам